Как раз такая проблема очень часто есть, стучит распредвал в постели, то есть вы начинаете там регулировать клапана, там менять стаканчики, искать, откуда этот противный звук, как будто там едете, а кто-то молоточком там сидит, какой-то гном стучит именно по вашему двигателю, и такой неприятный цокот, и с набором оборотов он чаще и чаще, то есть. И вы ездите к регулировщикам клапанов, он там колдует шайбами, что-то меняет, но проблема не уходит. Это значит, что у вас разбита постель распредвала. Почему она разбивается? Из-за основные причины это из-за того, что используете плохое масло, вы меняете не вовремя масло. Может, вы и меняете, и вовремя, и хорошо заливаете. Ну, если вы машину покупали не новую, вы не знаете, что было до вас. То есть, как там ездили, как эксплуатировали. Что происходит? Постель распредвала, будем так сказать, является крайней точкой в масляной системе. Ну, образно, грубо говоря. Потому что масляный насос находится снизу. Пока он прокачивает через блок масла, пока его закачивает в головку, потом через масляные каналы головки на распредвал. И уже с постели распредвала, грубо говоря, в обратном порядке. И очень часто вы видите, вроде давление масла у вас нормально. И еще такая распространенная проблема тоже убивается после распредвала, когда у вас, допустим, масляный насос устает. Или, допустим, у вас двигатель уже там, вкладыши были подуставшие, вы ездили, и вы себе сделали капиталку, там шлифанули коленвал, вы шлифанули поставили новые вкладыши, все, сделали капиталочку, а про голову, что вы не подумали, что не только вкладыши изнашиваются, но и постель в распредвале, которая, грубо говоря, там нет никаких вкладышей, там просто тупо алюминий, об который трется стальной распредвал, и, соответственно, при этом он крайняя точка, и, соответственно, давление до него доходит в последнюю очередь. И то, что вы, во-первых, видите, датчик находится чуть, будем так говорить, тоже он в головке, но все равно еще после него только идут уже масляные каналы, которые подают на распредвал. Так вот, так как у восьмерок, там девяток нету датчика давления, только лампочка, которая сообщает, что там у вас давление, но она загорается тогда, когда уже давление критичное, то есть вы не знаете, вы можете ездить на низком давлении, от этого у вас там и вкладыши устают, и, соответственно, постель тоже устает со временем, и появляется вот этот стук, и мне вот это задают вопрос, как, что сделать, как восстановить. Начнем с конца. Никак. Почему никак? Потому что я всегда всем рекомендую лучше в таком случае искать другую головку блока. Постель распредвала можно восстановить. Но, во-первых, это еще надо поискать мастеров с правильными станками. Потому что по-нормальному это делается так. Фрезеруется плоскость верхних крышек. Соответственно, для того, чтобы крышки подсели ниже. И потом на специальном станке прогоняется фреза. И она прорезает, соответственно, новые постели под распредвал. То есть, но, опять же, надо очень точно это сделать. Если там фреза немножко не угадает, или зазор будет больше, распредвал будет болтаться, и со временем это все опять начнет стучать, разбивать. Или его подкусит, и, соответственно, он начнет делать задиры, и опять же та же самая ситуация, разобьются постели. Многие там, так сказать, умники берут просто верхние крышки, там на наждачке, там на шлифовальном камне, сточил и типа прижал распредвал, и типа я решил эту проблему. Да, эта проблема решится, но очень ненадолго, потому что вы не забывайте, что убивается не только верхние постели, но и те постели, которые находятся в головке. И очень просто это все проверить.
допустим, очень часто просто рассухаренные там головка, то есть чтобы распредвал был свободный. И вот так ставить, и он будет, допустим, относительно болтаться. А еще проще проверяется, ставите распредвал, ставите одну постель и прижимаете рукой, или можете там гайками зажать. И за вторую сторону вот так его. Если он болтается, соответственно, там уже постель разбита. И потом в обратном порядке. Эту сняли, эту поставили. И вот так проверяете. То есть от того, что вы там прижмете, да, он закусится немного. То есть ему станет туже. Но он потом опять, так как на нижней части, он будет как на качелях. И он разобьет потом в итоге опять верхние части. Многие тоже думают, пошел в магазин, купил новые верхние постели. И думает, решил эту проблему. То же самое. Толку от того, что верхние новые, типа, а старые убиты, это все разобьется. Поэтому я рекомендую, если у вас разбита постель, просто ищите другую хорошую живую головку блока с живой постелью. Ну а для того, чтобы таких проблем не возникало, просто не допускайте до того, чтобы постель убивалась. Потому что, я же говорю, причины это все те же. Масло, давление, и катаетесь на убитых двигателях до последнего, потом капиталите низ, а потом вспоминаете, что голова застучала. То есть, ну и так же само сам распредвал, то есть нужно смотреть на его состояние. Если была убитая постель, соответственно, она даст износ и на шейке распредвала. Поэтому, если вы нашли другую голову, посмотрите, во-первых, на состояние распредвала, не только постелей. Должны быть живые и постели, и должен быть живой распредвал. Вот так же само простым способом это проверяется, чтобы оно не болталось. И тогда будет все четко работать. Большой люфт должен быть, потому что там должен быть тепловой зазор. А я напоминаю, что я занимаюсь доработкой головок блока и карбюраторов. Каждый из вас может прислать свою головку блока или карбюратор на доработку. Давайте по порядку покажу. Вот у нас головка 21083, уже расточенная. Коллектор, сейчас я все по отдельно расскажу. И карбюратор Solixport 2528, как раз под газ с фресками. И давайте по порядку. Вот у нас такая головка блока 21083. Расточенные у нас каналы. Впускные каналы у нас по 31 мм. Выпускные у нас по 29 мм. По всей длине.